атаным змеем ползло ледовито. Черное небо, Шотландия видно. Видно, к веселью в домах лютовало. Взрослые гости не зло, но сердито грызли бифштексы, что безобидно, в мисках лежали, их не хватало. Ведь их уважали, треть не распита. Так не солидно, гости хорошие. Кто-то устало сморгнул, задувало, было забыто, что им подавало. Разве ж не стыдно подглядывать в окна? Небо рыдало, горько страдало.